Стали, я, к сожалению, могу выглядеть сейчас не очень много времени. дай мне пучу, да? Так, мы, а, сейчас, теперь, а, Володь, Предыдущие две модели, они кроме внутри здесь маленький группы продолжаем там париться с институциональной моделью. У меня просьба довести это представление уже до институциональной модели. Какие институты работают? Как происходят отборы в те или иные органы? Как движутся ресурсы? Да, ну, то есть простые. По первому режиму у меня абсолютно все готово, по второму ну, мне нужна помощь еще э, ми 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 мифологии. Ну, это, это ближайшая задача, чтобы мы вашу, вашу линию продолжали продвигать. Okay. Теперь вопросы в э, Вообще, э, это вопрос не только же о, о публикации, это вопрос, как, как мы э, вообще видим э, Первое. Ä, три ä, документа, которые называются «Хардия», которая называется «Украинская доктрина» и которая называется… — был а, а, uh, не было. А, — Не было, да? А, а, до два документа. Look, у — «Хардия» у нас у еще есть… — «Тридетель» — это работа состоящая Работа состоящая а, Третий документ. — Но у нас еще есть все доклады. — С моей точки зрения, это продуктах. продукты. — Да? То есть вот есть, так сказать, документальные штуки, которые уже скорпилированы в документах, которые там зафиксированы как, как общее мнение и, и готовы к так сказать, выходу на, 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 на народ с задачей подписания что подписания Готовы или не готовы, это еще примерно. Надо решить. Да. А, и продуктами являются доклады. А, давайте примем решение, что мы с этим делаем. Потому что ну, мы качнули волну, интерес большой, у нас нет продуктов, которые мы выносим на, на так сказать, за окно. Давайте мы сейчас примем решение и будем это Ну, то, что выносить, мое сразу скажу свое мнение, необходимо выносить уже завтра. Ну, мы готовы и узгодим да? Ну, точно, да. То, что, то, что, то, что, то, что, то, что я, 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 вернусь потому что Константин нам постоянно говорит, нам нечего выносить, да? Повторяю. Нет, смотрите, смотрите. вот тут такая ситуация. Значит, у меня готовы критические возражения, и я завтра публикую свои критические возражения. Для меня не имеет принципиального значения, будет это опубликовано или нет. Даже если не будет, я уже создам предвосхищение, предожидание того, что это произойдет. Но текст не предполагает, что оно будет или не будет, потому что в моем тексте как раз отрицается необходимость ну, такого общего соглашения. Моя критика на Нет, вынести да. или не вынести? Нет, я, я же сейчас э, здесь не руководителем выступаю, а да. организатором разговора. Но мое личное ощущение, то было бы очень здорово, если бы поднялась волна обсуждений по поводу того, чего не опубликовано. Чего не опубликовано? Хорошо. Это было бы еще лучше. То есть это не публикуется, но мы, но мы поднимаем э, волну обсуждения по поводу будущего, организации, того, да, что что-то -то происходит. И насколько, ну, а, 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 какой лах? Ну и сам не знаю, там хартия будет ходить по рукам в виде листов. Какой, какой лах между тем, что там появляется в запорочной семье, в пустоту? Я внешний наблюдатель читаю, значит, все прекрасно, критично, мы собрались. Фигню, фигню, всякую наговорили, а, там, все не так, как они наговорили, и вообще я всего, всего этого против, я начинаю искать и никуда не нахожу. Так это, это, новый тип социальной инженерии. Вместо я, я не против. предметы кидают за симпатическое место. Я, не против. Да. Нет. То есть очереди, где, с чем не согласен с Дарсюк? Дайте нам, продайте нам за пару рубля. Дайте нам. Да, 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 меня больше с листовками в город не посылаете. Нет, я не против режиссирования интриги, просто давайте ее срежиссируем. После того, как появляется запрещение Сергея Нацюка. И, и еще одно запрещение Владимира Волкова о том, что ваша, там не доминация, это полная говно, должна быть доминация, должен же появиться продукт, ну, через какое-то время. Общий. Ну, или претендующий на то, что большинство... Но вот это, собственно, и есть предмет сейчас решения. Сергей нам сказал, что независимо от того, какое мы сейчас примем решение, он движется по-своему. Это очень корректно. Это очень корректно. Это очень хорошо. Это не доминация. Это мы сейчас договоримся. Это нормальный подход. В принципе. Общавший, каждый что-то добавил к своему видению или убавил вы или соглашаетесь или да да но тогда простой вопрос публикуем не публикуем пока нет вот нету э, то что э, по поводу лага нету э, продуктов ценностей да, грубо говоря э, необходимо выделить что когда выдается на публику зачем оно чему оно служит и что поставить да этой логистики не сделано, поэтому, э, выдав документ какой-то, мы обесценим его по сути, если мы не понимаем, то политик мы хотим. Тогда у меня есть конкретный заключается. Да. Тогда у меня есть конкретное организационное предложение Сергея нашего с организации. Мы договорились встречаться примерно раз в две недели в, в узкой кампании. Предлагаю на следующий раз подготовить несколько сценариев нашего дальнейшего действия. Мы их сопоставим. Что когда мы делаем? В какой последовательности? Мы получим разные картины. Можно вам сказать, что я категорически не согласен с позицией как что не вышло. Пока мы не, вы, мы не знаем, куда мы идем и какая у нас стратегическая политика, какой мы цели хотим добиться, давайте пока сидеть в кустах. Я категорически против. Во-первых, э, с моей точки зрения, мы э, абсолютно все э, открытые и прозрачны. И хотим, мы прячем, не прячем, в кустах не в кустах, все равно до любого нашего документа, до любого нашего высказывания может докопаться в нынешнем современном мире и все посмотреть и сделать. Но э, преследуем ли мы цель, чтобы нас выискивали? Или мы декларируем то, что мы имеем? Я бы предложил, конечно, э -э -э печатать абсолютно все, что происходит. Кстати, так как город себя и ведет, потому что все заседания в онлайне выходят, все эти выходят, все же видится, все есть. А? Есть а, есть а правда покажу. в закрытой группе, да, вот это Но правда есть? в закрытой группе. Но, по крайней мере, это публично для, определенной, э -э для определенного количества людей. Но мое предложение было такое, есть хартия в таком в сыром виде, ее надо печатать. Э, э, да, пишем, что допустимые, то есть э, изменения, пожалуйста, принимайте участие. С моей точки зрения, это создает среду. В среду, которая позволяет проявиться еще головастиком в других э, регионах. Потому что так же, как и э, я абсолютно уверен в том, что мы не едины во Вселенной со своим разумом, я больше чем уверен, что на Украине еще 2-3 человека что-то в, в этой области понимают. Или что-то хотят в этой области добавить засады и принципы майбутнего, и один из принципов – не, не доминация то смысле, если полностью запрещается ваша картина света. Ну, как выходите э, ну, из этого? Вы читали документы? Да, безусловно, что майбутнє. Ну, и чего? Ведь э, в ваших ценностных э, кругах не может быть э, и круг доминационный. <гум> Или он в позолотное пространство. Сразу <гум> <Вы, гум> подвязывается... <гум> oh. Подождите, подождите. Не, не, это я, не так я, вообще. Я, они могут для себя... Это установить? не факт. Конечно. Не факт, что девиационная концепция я не вписывается в девиационную. Это вопрос. Если у них, ну ладно, спинноты, которые внутри себя выбирают способ девиации... Внутри себя, да и натягивающих Ну да, ну Но, да. А кто им запрещает пропаганду? я, я тоже так понимал. Ну это не стоп, это не науточник. Вот это, это концепция. Лишь для спинноты и кадула, для всех. Это, это концепция для будущей модели существования державы Украины. А если в этой державе Украина, для этой модели, например, люди не будут принимать на Сейчас концепцию? Мы сейчас обсуждаем другой вопрос. Да? Первый: публикуемся не публикуемся и какие последующие шаги мы для себя видим. Все. Кто решает публиковать или не там finish, мы не вот, вот как решим, да. так и будем. У меня просто э, такая вот ремарка, да, смотрите. Вопрос, что публиковать. <проб> есть два документа, которые могут быть опубликованы, А есть видение каждого. Которое, на мой взгляд, почему вот не стоит например, публиковать. Они не закончены документы. Их начнут э критиковать. Это неплохо. Но просто зачем хотя бы для себя додумать до конца. Потому что, ну на мой взгляд, без института.

И очень сложно относиться. Я сейчас про Лиги. Я сейчас про те принципы, которые у нас, я думаю, что если у нас будет там сайт или, или, или группа «Харти», их нужно там опубликовать, пусть они там висят, люди присоединяются и так далее. С принципами это можно. Но у нас есть некоторые наработки по институциональным моделям. Есть Лешина наработка, ну, то есть, по крайней мере, которую Леша докладывал. Да? Вот. Есть Тарас, то что Тарас докладывал. Проверяется а да. то, что Володя сделает. И то, что Володя, да. Да, но, но, но они Очень... разные это, это хорошо. Классно, классно. Смотрите, мы же как, у нас какая идеология? у нас есть некие принципы, да? а картин вот, мы даже написали. Конечно, а мы. картин может быть бесчисленное множество. Так вот, этих картин потребует суспильство за. Если мы хотим вообще этот дискусс будущего, чтобы он обсуждался, чтобы он был вообще, да? Мы должны эти картины выбрасывать, выкидывать как каты, как козырь в общество. Михаил не Пока еще в такой вот, ну, интеллектуально-фейсбучной такой атмосфере. Пусть они обсуждаются. Там, когда я, мы выкинули укропию, да, благодаря, тоже, вот, с вместе, так, выкинули укропию, поналетели либертарианцы, которые последними, значит, словами эту укропию, значит, критиковали. Вот, и так, ну, в общем, куча всего, да, одни, то есть, ну, уже какой то взаимодействие, так далее. Да, но но очень Примерно, на, на семья, на рода сразу как бы нападал, да, да что, это не да, да. Ну, да, ну, это, да. это, да, это можно обсуждать, это выдвигается как концерт. Так вот, то, что не написано, очень сложно обсуждать. Мне уже сложно сейчас относиться к той схеме, которую Леша... Демиринецкий рисовал и докладывал, потому что я ее подзабыл. А посмотреть негде. На видео, нет. нету. На видео есть, документа. красиво. Mm -hmm. Она На видео mm -hmm. есть. Видео вот, это час ты... времени выбить из Мы современного ритма жизни. Не, не, ну, так, не так, не, если нет. надо картинку, то стоп-кадр сделай. Мас... Маленький, документ Маленький. Да? Маленький. Маленький документ на 5-7 страничек, который можно провести в интернет, там нахуй или не нахуй, или куда-нибудь деле. Чтобы было понятно. И потом уже можно этим играть. Допустим, можно сделать какую-то институциональную модель общую, да? которая собирает не то, что разъединяет эти модели, а собирает то, что их, соединяет, их объединяет. Потому уже что, центре, то, не что сегодня говорил Володя, я мало, мало расхождений между ним и недоминационной моделью. Потому что я понимаю, потому что мы говорили, когда про недоминационную модель мы говорили о том, что есть там распределенность и недоминационная сфера. И есть жесткие иерархии. Допустим, Тарас а, раз для про иерархии внешней и внутренней э, ванты и э, внешней политики, а такая же иерархия может быть по этому самому, по интеллекту. То есть такая же иерархия. Еще и с что Никитина говорила о том, что интеллект делается, то есть вся интеллектуальная деятельность может быть только в иерархии. Так почему? Ну, то есть, там нету ничего. Как я все нужно. И, и в текстах, и их про... от них, ну, не знаю, от Харди, и потом с ними работать. <с я как, как э, управление света хочу сказать, есть старый добрый менеджмент. Вот. Или там проектирование, или программирование, и так далее. То есть, грубо его, удаваясь... его еще пока никто не отменил. Э, да, да, да необходимо для себя принять определенную платформу и начать реализовывать те вещи, которые можно реализовывать. Грубо говоря, если мы говорим по поводу публиковать, не публиковать, это есть такая функция политическая. Грубо говоря, что вы в общество? Следующий момент. Если есть ресурсы, их привлекать, не привлекать. Это другая функция. Так То есть эти все вещи надо начинать делать. Назначить э или кто-то возьмет на себя функцию. Дири дирижер, администратор, который работает в непрерывном режиме на определенной согласной управленческой платформе. Пусть это будет тоже самый банальный проектный менеджмент, хоть и неплохой, но понятная культурная форма. И вот эта культурная форма должна каким-то поддерживаться постоянно. Публиковать и публиковать. Публиковать и публиковать ⁇ это функция, когда публиковать, что публиковать и так далее, решается в текущем режиме. У нас сейчас нечего публиковать. Есть вопрос к Очень простой. Это стратегический менеджмент вы предлагаете или тактический? Не важно. как очень важно. Три секунду. Есть в обычном подходе, мы должны понять, кто же наш клиент. Стратегически, тактически, на будущее. То есть клиенту надо давать тот продукт, который он съест. Если мы будем давать ту публикацию, которая у нас есть, она таксономически и не съедобна. Я вам объясню, Это почему такой такое наш, нашу, вопрос? Нашу Потому нашу. что с точки зрения стратегии публиковать надо даже чики, которые здесь происходят, для того, чтобы тот э, человек со стороны наблюдатель, получил полную картину и что-то, вот тот нет, ответ нет, на синергию, что-то нашел нет, для нет, себя недостающее, не для нет. того, чтобы он дал новое. С точки зрения тактического менеджмента, зачем? Если мы э, накапливаем, аккумулируем, мы хотим получить какой-то короткий результат, mm -hmm. нам нужно получить грант, тогда мы mm -hmm. правы. Если нам не нужно получить грант э, э, и накопить какой-то тактический результат, и заказчику продемонстрировать объем работы, а мы идем по стратегии развития процесса будущего, то я думаю, что самый, э, то, э, все, что появляется, все надо публиковать. Зачем? Зачем порождать шум? Для, для, <связывания> для того, чтобы содержание дискурса будущего. Для Промятный, того, чтобы да? сторонний наблюдатель да? имел максимальную базу информации для анализа процесса. <клышко> И на базе этого выдал, потому что не только мы умные. Меня дед мой учил, которому я очень доверяю, от своего небесного с, с рождения до 4 лет. Он мне говорил, что Володя, в, среди двух собеседников ты самый За, говорит, Разберись в этом, потому что твой собеседник что-то лучше тебя знает, умеет. Но, конечно, держи марку, не сдавайся. Но в, эти, в этой в беседе ты точно он что-то лучше и больше знает. Я, Поэтому я если, слова не понимаю. Я сейчас объясню. Если мы имеем в виду так, тактику, как -то, как -то, как -то, как -то. и нам надо кому-то сдать эту работу, тогда подходит ваша менеджер. Если мы хотим запустить процесс, я нам надо все комплектовать. Я не вижу прямого противоречия. Поскольку то, что предлагают деньги, будут читать только те, кто умеет читать буквы. Куда не полезет никто. Это никому не нужная там, вещь для публики. Но нам надо выстроить всю э, проектную, как вы говорите, линейку. Поэтому мое предложение как бы и то, и то публиковать в Фейсбуке, и там будет очень узкая группа э, сумасшедших, которые туда зайдут. Здорово. Она ничему, ничего не помешает. И в следующий раз обсудить длинную линейку разворачивания этой идеи. Надо на платформе Конкордии, правильно? Да, да. будущего. Значит, на платформе карты будущего. о чем я говорю? Это уже как бы камень преткновения, это, наверное, уже 29 или 40 раз у меня. Вот собирается тусовка, и когда речь доходит до того, что, ребята, давайте возьмем некую на себя, над нами, э, примем э, методику управленческую, будем ее слушаться, культурную, да? И говорим, ну давай примем. Я говорю, ну, ну давайте такую, кто предлагает? И начинают люди разговаривать. Я говорю, есть культурная методика, которую все э, понимают и знают, это проектный менеджмент. Почему? Потому что она спускается на весь низ, у нее есть статистика. Я говорю о том, что мы сейчас делаем. Мы просто проскакиваем тот момент, в который мы сейчас попадем э, в стандартную ситуацию неприятия... Э, это проектный менеджмент имеет, имеет цель. Это методика. Методика имеет цель? Путь имеет цель? Нет. Создание условий для достижения. Организационное решение. Да, он читает. Да. Да. Ну И что организационное, организационное решение? Я же хочу конечно, закончить сегодняшнее мероприятие. Да, Принятие да. конкретных решений. Публикуем, не публикуем, что делаем в следующий раз, что делаем через раз, что делаем дальше. Все. Вы говорите, надо заниматься проектом Окей. Сделайте э, на следующий раз предложение о разворачивании деятельности конкурсии с точки зрения культурного в, в чем проблема? Для чего нам надо, надо сворачивать баллон, картинку? Баллон. Вот okay. вы предлагаете все время, давайте мы свернем картинку, я а потом я покажу. Не о сворачивании картинки, sense. а о платформе. Понимаете, вот мы все время уходим от понятия платформы. Нам нужно сделать нужно э, среду перейти. Потреб... дискуссий. Э, секунду. Всегда дискуссия это одно, а платформа -то это другая. Это, грубо говоря, есть некие формальные э, вещи, по, по каким мы это все делаем? Вы можете в следующий раз нам рассказать, как нам жить дальше. А? Да. Вот и все. Простое организационное решение. Давай, Вы давай. делаете доклад. Примерно через две недели. Мы там согласуем в телефонном режиме, какой конфет вам будет. И мы выносим предложение о разворачивании да. деятельности конфорки. Вы свое. Если будут заявки другие, то мы несколько. Да. Так раз у нас уже три модели, ну нехай а вторые модели, которые пришли, будут двойки. А это раз так само скажем, может сказать Денис, нехай на 5-7 сторонок ну, коротко выкладут да. uh, положения, и мы тут не сможем на карте моей будни разместить три, эти три положения. И еще, а, чем можем мы уже заносить, какую-то доктрину, например, что? Мы можем, конечно. Да. Все, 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 все мы, можно говорить, как, как сказал Денис, я абсолютно да. разделяю, да. что мы публикуем то, что есть, мы дорабатываем тексты. По институциональным моделям. <связываем> Можем договориться, что мы это делаем там да, в течение недели-двух, ну не знаю, ну сколько у нас на это на, хватает? На, на <связываем> ну. 40. Дорабатываем до того состояния, как ну, Вот допустим, все эти институциональные модели собрать, плюс э, х, э, тартрин и принципы и так далее, может быть еще какие-то институциональные модели? сделать маленькую такую небольшую брошюрку, методически 100 ну, экземпляров фотосамок, а и представить ее публично, типа сделать презентацию, Но, ну, вот это первый, первый, вот, первый. вот это давай вот, обобремся на обсуждение в следующий раз. Посмотрим, надо ли брошюрку, не надо ли брошюрку, с картинками, без да, картинок. Рентабельно 3000, это все, договорились? Виктор, значит, я класс, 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 я печатал с, с, с авторов, с авторов, со всех трех авторов. Изложение не больше, чем на пяти страницах. Институциональные модели. модели. Вашу институциональную модель мы обсуждаем в следующий раз. И мы доработаем. То есть у нас в следующий раз довольно объемный по содержанию. То есть мы дорабатываем институциональные модели и их обсуждаем и мы обсуждаем путь развертывания комфорта. Вот две задачи на следующий раз. Через, примерно через две недели. За третьего выступала. Давайте не третьего, поскольку третьего мы намечали здесь. Вот, у Никитина третьего рабочего. будет рабочая группа. Ну правда вечером мы можем с утра собраться. давайте, третий, давайте ориентировочно третье. Если не будет каких-то Острых возражений, там, то мы предварительно на двери. А, Юр, тут еще вопрос. Там в понедельник, в вторник собирались прошлый. В прошлый понедельник, в вторник собирались. Вот, э, в прошлый понедельник, в вторник собирались везде. Ну, здесь вроде как не нет. Вроде. Спасибо а, большое, извините. Сейчас, да.